Всем привет, и сегодня я вам буду показывать, как делать превьюшки по чикенгану. Для этого нам нужна программа Paint. Сначала нам надо найти красивый фон. Чтобы фон выглядел красивее, нам нужны эффекты. Ставим, как вам нравится. Заходим в фильтры и выбираем на цвет. Выбираем прикрытие. Чтобы было светлее, я еще добавлю один эффект. А теперь добавим нашего персонажа. А теперь самая сложная часть этого видео. Надо вырезать персонажа. А когда вы вырезали персонажа, то можете удалять фон. И убираем ненужное. Размещаем персонажа куда вам нужно.
А теперь делаем эффекты для персонажа. Выбираем ненужное. А теперь делаем название видео. Улучшаем название видео.
А теперь делаем украшение для фона. А вот мы и сделали превью.